Два пылесоса для разных видов уборки. Этот пылесос от Тома за 129 990 тенге просто идеальный помощник для быстрой повседневной уборки. Он легко справляется с пылью и крошками, а его компактные размеры не займут много места в доме. А этот пылесос Drybox Amphibia от Тома за 209 990 тенге с функцией влажной уборки отлично поможет в генеральной уборке. Его сила всасывания и 6 универсальных насадок справятся даже с самыми сложными загрязнениями в труднодоступных местах. А какая модель подходит тебе? Пиши в комментариях.